В связи с войной, наверное. Ненавижу Путина. Прям все выйдут. А это надо спросить того, кто сидит в бункере. На 25 сроков никто не останется. Хотят лишний раз раскачивать лодку. Будем держаться, как сказал Дмитрий Анатольевич. Живу с 60 лет в стране и всем доволен. Мы против никак не пойдем, против них. Почему в России запрещены акции протеста? Почему это запрещены акции протеста? А где вы последний раз видели? У нас, по-моему, не запрещены. Вот ни одного митинга против власти или какой-то проблемы сейчас не согласовывают уже несколько лет. Ну, значит, они не нужны. Если не согласованы и не проводят, значит, не нужны. А при чем здесь правительство? Народ же хочет, идет, не хочет, не идет. А у нас запрета нет. Думаете, это просто народ не хочет? Конечно. Без комментариев. А это надо спросить того, кто сидит в бункере. Так а что делать нам-то, которые вот... Нам что делать? Ничего не делать, бесполезно все. Менять власть надо. Живем когда-нибудь до свободной России? А это тяжело сказать. Наверное, потому что кому-то невыгодно, чтобы у людей было какое-то свое субъективное мнение. Что делать людям с их субъективным мнением? Ну что, отстаивать. Как, если выход на улицу тюрьма, а выборы в России нечестные, вот как людям отстаивать свое право на достойную, свободную жизнь? Вы знаете, я в замешательстве, даже не знаю, как вам сказать. Но все равно по-любому есть какой-то выход. Начинать с форумов, собирать чаты. А потом уже после всего этого согласованно как-то выдвигаться. Ну, в первую очередь, наверное, надо какие-то создавать партии, также вступать, создавать какое-то единство, подавать, баллотироваться, чтобы мы уже были тоже как бы точка закона. И тогда мы можем говорить, у нас будет право голоса. А в других случаях никак. Не знаю. Вот раньше были митинги против, люди как-то выходили. Разгоняют всех. А как думаете, зачем, почему? Ну, наверное, чтобы не было народного волнения. Как людям тогда отстаивать свою точку зрения, свои интересы, если выборы нечестные, а на улицу выйти тюрьма? Наверное, никак. Либо прям все выйдут и что скажут, но я не знаю, будет ли толк от этого. Вот. А так, не знаю даже, как бороться с этим. Слишком у нас все это как-то открыто и нагло. Политики я не разбираюсь. Не знаю, я чё. Не знаю. Потому что у нас президент не уважает Конституцию нашей страны. Он же ее переписал для этого. Конечно, ненавижу Путина. А что нам делать, милая, красивая? Вот что нам делать в стране теперь? Не знаю, я собираюсь мигрировать, к сожалению. Я не вижу перспектив в России, я не хочу тут рожать, я не хочу тут выходить замуж, потому что уеду. Потому что наш президент закрыл весь бизнес, у него везде друганы поставлены. Это, наверное, вопрос у нас к правительству, к нашему. Почему? У нас так все жестко стало. В связи с чем это? Как вы думаете, как мы в этой жесткости будем дальше выживать? Ну как, будем держаться, как сказал Дмитрий Анатольевич. А что, у нас другого выбора нет. Ну, девочки, вот я бы сказала так. Я бы, может быть, вот как по мне, 50 на 50. Может быть, такие протесты, которые против России, но они так сказаны, что многие не понимают этого. Мне много лет, я все видела, я фашистов видела, была на оккупированной территории, 2 года жили. Как гестаповцы я была ребенком, как гестаповцы молодых девушек терроризировали. Потому что в такой стране мы живем. Лучше не высовываться. А дальше как? Всю жизнь не высовываться, всю жизнь бояться, молчать? Ну нет, вот как в Венесуэле было, у них же тоже не очень все хорошо. Потихонечку выбираются. Никто же не вечен, никто вечно не живет. На 25 сроков никто не останется. Не знаю. Вообще не думаю. Давно уже. Почему в России запрещены акции протеста? Я не знаю. А вот я не знаю, санкции это все вообще. Вы думаете, из-за санкций? Да.
Ну, в принципе, у нас власти такие сами по себе не очень хорошие люди. Как бы. Все мы это знаем. И что делать? Вот как вам здесь жить? Ваше будущее какое? Не знаю, вот. А мы никак не пойдем против них. Мы слишком бессильны против них, потому что у них много чего, у них и связи, и все. Потому что мы простые люди. А они не запрещены. Как вот вы думаете, возможно ли сейчас выйти, например, против действующей власти? Разумеется, можно. Санкционируйте митинг с какой-либо партией или свободным человеком, и выходите. Так вот, подают заявки, и уже 2,5 года не согласовывают никаких вообще митингов в Москве. Ну что поделать, да, не согласовывают. Почему? Ну почему? Ну потому что не хотят лишний раз раскачивать лодку. Без понятия. Вот раньше можно было согласовать митинги, а сейчас вот несколько лет это невозможно. Выйти против сказать тоже невозможно. Как вы думаете, почему? Ну, это довольно трудный вопрос, на который не способен дать ответ. В любом случае это решают власть, то есть вышестоящие структуры. Могут или не могут, честно говоря, не знаю. Как у нас ведь по Конституции единственный источник власти – это народ. Ну, Решает не народ. Юля, это уже вопросы к демократии. Ну, в связи с войной, наверное. Я думаю. Уже 2,5 года ничего не дают согласовать, никакой ни митинг, ни шествие. Не знаю, не в курсе. Не в курсе, извините. А что делать людям-то простым? Как вот выражать свое мнение, вот каким образом? В спортзал ходить. А у нас что, есть разве протестующие? Есть недовольные строем чем-то? А чему посвящены акции протеста могут быть? Ну вот недовольные-то есть, а согласовать марши и шествия? Недовольны. Так не могут согласовать. Я доволен всем. Живу с 60 лет в стране и всем доволен. И считаю, что наш строй самый правильный. Я не знаю. Не знаю. Я не думала об этом. Понятия не имеем, не думали над этим вопросом. Я не буду отвечать на этот вопрос на себя. Почему в России запрещены все акции протеста? Ну, в связи с тем, как у нас, в целом, какая у нас власть, просто нет какой-то свободы слова. Как же дальше жить вот россиянам? Смириться, просто видя протесты, которые были там пару лет назад, и как они гасились, и все протесты, которые были там в той же Беларуси, как они там гасились, я не думаю, что есть какие-то варианты развития событий иначе.